Добрый вечер. Сейчас я объясню вам основные принципы покраса картинки. Первое, что я заметила из основных ошибок, это, конечно же, цельный покрас частей. То есть мы покрасили ноги в одну целую часть, и при этом это очень неудобно в том случае, если я захочу, допустим, резким движением наметить тень, на ноге, допустим, и я вот начинаю вести, и у меня как бы заходит на границу одежды. В принципе, конечно, можно аккуратно там вырисовывать как бы каждый уголочек, в моем случае, конечно, у меня с первого раза не получилось большой кисточкой. И имею в виду, что можно каждый уголочек прорисовывать, то есть как бы вот стараться как-то обходить края одежды, но это очень долго. То есть я советую сразу при покрасе, я даже сейчас сделаю таким образом. Сейчас. Нет, не то. Сейчас, одну секунду. Ё-моё. Все слои. Вот. Смотрите. Я сейчас покрасила только бедра. Вообще советую красить все, что одного тона на одном слое, то есть животик тоже и ручки тоже, без одежды. Вот. Я покрасила только бедра. Я закрепляю этот слой. Хочу покрасить их тенью. И вы посмотрите. Конечно, я тут немножко, я могу сказать, что заливка не работает так же точно, когда ее используют второй раз. Но я имею в виду, что теперь как бы то есть кожа персонажа находится действительно под одеждой, а не как бы не вместе с ней. Это очень удобно. Например, за коленку вы уже не заходите. Вот. И я еще хотела бы уточнить такой момент, как выбор цвета для теней. Как раз я на примере ног вам это и покажу. Вот смотрите, я беру цвет, которым вы начали рисовать эту работу. Так, у меня почему-то кисточка очень низкой прозрачности, я поставлю все на высокой прозрачности. Вот. Это цвет, которым покрасили кожу. Я согласна, он очень красивый для... я забыла, что это я сама выбрала этот цвет. Простите. Я имею в виду, что он очень подходит для света. Он не подходит для тени. Соответственно, чтобы сделать тень, я советую ее делать более теплой. То есть уходить в красно-оранжевый спектр из розового. То есть она изначально была розовая, я делаю более персиковой, в красный цвет. И как бы чуть более насыщенный и темный. Темный раза в 2. То есть получается, вот у меня была здесь, допустим, точка, она опустилась вниз. Вот. Примерно так я подбираю цвет для тени. Для этого нету особой формулы какой-то, но вот как бы... Смотрите, главное, чтобы он был чистым, потому что, например, если вы хотите нарисовать тень вот таким цветом, это будет выглядеть немножко перебор. То есть, как бы у нас очень такие светлые бедра, и вот такие тени, они больше подходят, яркие и насыщенные, они больше подходят для как-то тонкой прорисовки. Я про нее сейчас расскажу немножко. Вот. А это как раз для таких... теней основных, которые показывают нам, насколько объемные эти бедра. Вот я вам покажу сейчас, как. Я сразу предупреждаю, что здесь получается покрас немножко кривоватый, как раз из-за неточности моего инструмента для заливки. Вот я так вот покрашу. Конечно, вот как бы, что каждое бедро тут уже сложно подгадать, так скажем. Что я имею в виду, я заезжаю тут на границы его. Вот. Вот я бы так вот сделала, значит. И как бы зависит от того, насколько у вас резкий свет. Если у вас резкий свет, то я не советую размывать эту границу. Для красоты некоторые художники, не все, уточняю. То есть как бы в мультяшном стиле редко это используется, но можно подкрутить насыщенность и сделать чуть светлее. И вернуть, соответственно, немножко в розовый. И провести небольшую линию, то есть как бы, я потом еще даже бы ее сделала.
И получается у нас такой как бы красивый переход от насыщенного к ненасыщенному. Просто в природе, если вы когда-нибудь видели переходы в коже, так всегда вот на переходе от света, так, секундочку, на переходе от света к тени всегда есть насыщенная граница, яркая, прямо вот. И как бы я с этими цветами не всегда угадываю, но выглядит, в принципе, симпатично иногда. Можно применять. Вот, я сейчас использую инструмент акварель. Так, конечно, мне не очень нравится, как она сейчас работает, но, в принципе, ладно. Так, я вот смешивание, растворение немножко повышу, чтобы так вот как-то помягче тень выглядела. Вот. А теперь про насыщенный яркий цвет, как раз-таки, про который я говорила, более в темный уходящий. Вот. Вот такой вот. Ну нет, это слишком малиновый такой. Ну, чуть менее насыщенный такой какой-то. Вот такой, например. Я могла бы добавить, например, в качестве... Ну, все равно слишком насыщенный. Не нравится, как на работе смотрится, поэтому я так вам покажу, наверное, вот такой цвет какой-то. Да, вот. То есть слишком насыщенный цвет выглядит очень некрасиво, неестественно. Поэтому я всегда ухожу немножко в серый. То есть у меня все цвета находятся, ну, не дальше этой половины. Дальше этой половины это уже для каких-то неоновых цветов. Ну, то есть как бы самые красивые и самые естественные цвета находятся вот в этой части спектра. Все, что находится здесь, оно перебирает по яркости. Так, я вот тут подразмою еще чуть-чуть, чтобы выглядело еще больше так симпатичнее. Вот, как бы, вот, конечно, я тут не очень аккуратно сделала, но я имею в виду, что вот тут можно нарисовать тонкую линию этим вот темным цветом, для того, чтобы подчеркнуть объем в некоторых местах, но сразу уточняю, перебарщивать с этим не надо. Иначе вы перетяните, и изменится цвет кожи, как бы, ну, впечатление от ее цвета, так скажем, вот. Так, я вот как бы, наверное, подразмою это все равно еще больше. Вот. То есть, как бы, ну, насчет бедер я даже не знаю, это не самый сложный момент в рисовании. Некоторые добавляют, между прочим, ну, вот как бы более светлый такой, более в белый уходящий цвет, ну, там, знаете, вот куда-то сюда, типа сияет. Ну, можно так делать, конечно, но я редко такое практикую. Вот. Для красоты. Вот здесь я советую настоятельно делать аккуратнее, чем я, потому что тут это просто как пример, но вот как бы такого быть не должно, наверное, потому что это очень некрасиво смотрится. Вот видите, эта граница некрасивая, я ее тоже могу подрисовать получше. Как бы. Вот. Вот таким образом. И как бы насчет освещения. Если я здесь так нарисовала, что свет падает вот таким образом. То есть получается свет здесь, здесь. И как бы он должен падать еще вот сюда, на эту область. Я вот сразу отмечу. То есть как бы это такая как бы тонкая вещь, но она достаточно интуитивно понятная. То есть свет падает сюда, значит тень будет здесь. Ну, по возможности можно еще вот здесь, например, тень сделать. Это, кстати говоря, ну, грязный слой, поэтому я его удалю, конечно. Но я имею в виду, вот здесь тень, очевидно, должна быть здесь. Господи, вот эти слои странные, вот что это такое, я даже порисовать не могу. Ну, в общем, вы поняли, вот здесь тень, здесь, здесь. То есть как бы от света как-то отблескивает. Можно добавить какую-то игру этого света, что-то вроде... Знаете, вот, допустим, вот эта вот штука отблескивает на коже вот здесь, например. Ну, я имею в виду, что можно было бы здесь сделать очень еле заметный золотой блик, который бы перекликивался как бы с этими когтями, как-то так. Вот. Еще раз уточняю. Если вы хотите нарисовать тень, например, на этом желтом, делаете более теплый, уходящий в красный цвет и более темный.
Можно чуть более насыщенный, можно оставить насыщенность примерно такую же. Я как-то